Ласса Ривола – это летняя шина из числа тех, что шагают в ногу со временем. С первого дня ее проектирования предполагалась эксплуатация не только на авто с топливными двигателями, но и на электромобилях. Это нашло отражение в элементах конструкции и повлияло на выбор ингредиентов для резиновой смеси, поскольку важно было учитывать растущую тяжеловесность электромашин и пристальное внимание к запасу их хода. Вместе с тем, приоритетом осталась безопасность в хмурую погоду. Главное об особенностях протектора. Дренаж исполнен по канонам, доказавшим эффективность перед так называемым водным клином. Боковые шашки лишены всяких изысков, но это лишь добавляет им цепкости на сухой дороге. Много отзывов о Ласса Ривола читайте на сайте автосеть.бай.